сегодня такой радостный и светлый день, еще и потому, что это праздник наших самых любимых, заботливых, внимательных бабушек. София Ума хотят рассказать про свою бабушку. Моей бабушкой старые друзья, да чего хорошая бабушка моя. Сказок знает столько, что не перечесть, и всегда в запасе новенькая есть. их, ни других, наверное, не найти таких. Бабушки наши, вовсе не старушки, очень любят нас в ночах Покупают нам игрушки и гуляют на злой сад. Вот чудесные какие наши бабушки разные Вот и подошел к концу наш праздник. Что же вам еще сказать? Остается на прошаге вам здоровья пожелать. Не болейте, не старейте, не сердитесь никогда. Вот такими молодыми оставайтесь навсегда.